Ping pong. Акула ду-дуру, мама акула ду-дуру, мама акула. Папа акула ду-дуру, папа акула ду-дуру, папа акула ду-дуру, папа акула. Бабуля акула ду-дуру, бабуля акула ду-дуру, бабуля акула ду-дуру, бабуля акула. Get акула ду-дуру, get акула ду-дуру, get акула ду-дуру, get акула. Старый год, здравствуй, здравствуй, Новый год, будь счастливым, Новый год, дура-дура-дура-ду-ду. Пять, четыре, три, два, один, с Новым годом! Он будет успешным для всех. Папа акула, будьте здоровы. Бабуля акула, счастья и радости. Дед акула, всего самого лучшего. Дура-дура-дура-ду-ду. С Новым годом! Акула, дуру-ру-дуру, где-то акула, дуру-ру-дуру, где-то акула. Дед Мороз, дуру-ру-дуру, Дед Мороз, дуру-ру-дуру, Дед Мороз, дуру-ру-дуру, Дед Мороз, счастливых праздников! Для тебя, дуру-ру-дуру, и для вас, дуру-ру-дуру, и для вас, дуру-ру-дуру, и для тебя! Щелкунчик. Наступил сочельник, и Мари ждала своего дядюшку Питера. Каждый год дядюшка Питер дарил Мари подарки ночью накануне Рождества. С Рождеством, Мари! Вот и твой подарок. Открывай же скорее. Спасибо! Ого! Это забавный щелкунчик! Мари аккуратно поставила щелкунчика в шкаф. Этой ночью Мари проснулась от странного шума. А? Откуда этот шум? А, мыши! Куча мышей! Повсюду бегало множество мышей. И страшнее всех был мышиный король с семью головами. Кыш, кыш отсюда! Убирайтесь, грязные мыши! И тут щелкунчик и остальные игрушки выпрыгнули из шкафа. Др-
друзья! Мы должны сразиться и спасти Мари! Щелкунчик обнажил свой меч, и игрушечные солдаты бросились за ним, стреляя из ружей и сахарных пушек. Ну давайте, мыши! Посмотрим, на что вы способны! Постепенно мыши стали окружать щелкунчика. Эй, вы, злые мыши! Отстаньте от моего щелкунчика! Мари швырнула свою туфельку в мышиного короля и упала без чувств. Когда Мари очнулась, она увидела, что лежит в своей постели. Мари стала рассказывать, что случилось прошлой ночью. Но никто ей не верил, кроме дядюшки Питера. Вообще-то, Мари, есть одна очень интересная сказка про щелкунчика. Да? Ты мне расскажешь? Давным-давно королева мышей пряталась в королевском дворце. Однажды она потеряла своих семерых сыновей в мышеловках, расставленных по приказу короля. Как ты посмел убить моих невинных сыновей? За это твоя дочь тоже будет страдать. Королева мышей произнесла заклинание и заколдовала принцессу. Абракадабра! Чтобы отменить заклятие, принцессе нужно было разгрызть самый твердый орех. И тут появился принц Щелкунчик. Принцесса, я могу помочь отменить заклятие. Как только принц разгрыз орех, принцесса снова стала красавицей. Однако заклятие перешло на принца и сделало уродцем его. С легкостью забыв все, что принц для нее сделал, принцесса прогнала его прочь. Выслушав сказку, Мари стала думать, что ее страшный щелкунчик и был сказочным принцем. На месте принцессы я бы вышла замуж за принца. Ведь в конце концов он отменил заклятие. На следующее утро красивый юноша подошел к дому Мари. О, извините, но кто вы? Доброе утро, Мари! Я принц из страны игрушек. Благодаря твоей неподдельной любви я избавился от заклятия. Ты выйдешь за меня замуж, Мари. Да, я согласна. Так Мари стала принцессой страны игрушек и с тех пор очень счастливо жила со своим принцем. Варежка! Холодным зимним днем крот нашел в снегу варежку. Ого! Это же здорово! Теперь у меня есть теплый дом! Чуть позже кроту прискакала лягушка. Крот, пусти меня! Мои лапки замерзли! Конечно, входи! Вдвоем мы сделаем дом еще теплее! Потом прискакал заяц и закричал. Кто-нибудь дома? Да, крот! И лягушка дома! Ребята, мои длинные уши замерзли! Можно к вам? Конечно, входи! Нас здесь будет трое, и твои уши моментально согреются. Вскоре варежку заметили волк и лиса. Что это? Кто там? Ой! Можно нам тоже к вам? Мой нос замерз. Конечно! Ой! Тише! Вы слышите?
тут появился огромный медведь. Это что? Новая берлога? Есть тут кто? Мы здесь! Я ничего не вижу из-за снегопада. Пустите меня тоже. Нет, ты слишком большой. Она права, тебе не хватит места. Ну, пожалуйста, тут так холодно. Ладно, входи. Надеюсь, поместимся вшестером. Не толкайтесь! Тогда подвинься. О, мое ухо! Ухо! Убери свой хвост! Пока все пытались устроиться, появился маленький мышонок. Мой хвост стал ледышкой от холода. Можно мне тоже к вам? Но варежка и так была уже слишком растянута. К счастью, мышонок нашел местечко прямо на носу у медведя. Как только медведь чихнул, варежка взмыла в небо. Помогите! Счастливого Рождества! Гимн Рождеству. Все были взволнованы, ведь приближалось Рождество. Счастливого Рождества! Счастливого Рождества! Счастливого Рождества! И с Новым годом! Замолчите! Все, кроме скупого мистера Скруджа. И какой смысл в этом Рождестве? Ночь, чтобы делать деньги, ночь, чтобы считать деньги. Наступил сочельник. Оу, кто здесь? Привет, я призрак Рождества в прошлом. Я здесь, чтобы показать тебе кое-что, Скрудж. Призрак указал на маленького Скруджа, читавшего книгу в одиночестве. Что? Подожди-ка, это же я! Мама, папа, пожалуйста, не уходите! О, Скрудж, о, Скрудж, все время один, даже в Рождество. Все вокруг, семьи вместе, дружно песни поют. Оу, Скрудж, все время один. Каждое Рождество я оставался один. Я больше не могу, пожалуйста, хватит. Все исчезло, как только Скрудж закричал. О, нет! Почему я не могу пролезть? А ты кто такой? Я? Я призрак Рождества в настоящем! Я здесь, чтобы показать тебе радость Рождества! Держись крепче! О, нет! Скрудж и призрак оказались в доме бедняков. На столе не было ничего особенного, но все выглядели очень счастливыми. Динь-динь-дон, динь-динь-дон, слышим целый день. Oh, yeah! Это колокольчики в городе звенят. Hey! Динь-динь-дон, динь-динь-дон, слышим целый день. Радостное Рождество, вместе все споем. О, но почему
они так счастливы? Они же бедные! Все потому, что Рождество! А ты кто? Я призрак Рождества в будущем. Пойдем со мной. Нет, только не это! Скрудж и призрак очутились на кладбище. Я знал, что так и будет. И какой смысл было иметь столько денег? Никто не пришел проститься со скупым Скруджем. Почему никто не пришел на мои похороны поплакать обо мне? Ты знаешь почему. Ты не беспокоишься ни о ком, кроме себя. Нет, так не должно быть! Пожалуйста, дай мне шанс изменить мое будущее. Наконец наступило Рождество. Оу, я живой. Отныне я буду помогать людям и заботиться о них. С Рождеством! Счастливого Рождества, счастливого Рождества, счастливого Рождества. И с Новым годом! Так, люди, сегодня у меня будет пир с подарками для каждого! Это скупой Скрудж! Это скупой Скрудж! Что вы хотите, скупой Скрудж? Этой ночью все побывали на лучшей рождественской вечеринке. И с тех пор Скрудж стал самым популярным мужчиной в городе. Счастливого Рождества! И с Новым годом! Все время Рождество! Да, Санта точно знал, что я хотела! Ребята, смотрите, что у меня! Юху! Я так взволнована! После длительного ожидания наконец наступило Рождество. Я люблю Рождество! Вот бы Рождество было каждый день! Да, это было бы чудесно! Одного дня для Рождества слишком мало! Все время Рождество, это здорово! Подарки везде! Все время Рождество, это здорово! Ночью Эмми написала письмо фее Рождества. Дорогая фея Рождества, я хочу, чтобы Рождество было каждый день в году. Я этого очень хочу. Счастливого Рождества, счастливого Рождества. Что? Рождество было вчера. Почему они продолжают петь рождественские песни? О чем ты говоришь? Ты разве не знаешь, что Рождество теперь каждый день? Посмотри-ка! Они выглядели такими довольными, сжимая в руках свои рождественские подарки. Вау! Фея Рождества и правда исполнила мое желание! Каждый день дети получали все новые подарки и постоянно ели сладости. В конце концов, каждый день было Рождество. Постепенно Эмми и ее семья стали уставать от каждодневного празднования Рождества. Мои зубы испортились от всех этих сладостей. Только посмотрите! О, кажется, я ел слишком много. И теперь я толстый. Все время Рождество, когда же конец? Подарки везде, праздник каждый день. Все время Рождество, пусть кончится оно. Пожалуйста, останови это бесконечное Рождество! Ночью фея Рождества навестила Эмми. Эмми,
моя дорогая. Вау, фея Рождества! Тебе нравится Рождество каждый день? Я больше не хочу сладостей и подарков. Все, чего я хочу, чтобы Рождество наконец закончилось. Кажется, Эмми кое-чему научилась. Когда Эмми проснулась следующим утром, больше не было Рождества. Какое сегодня число? 26 декабря. Значит, больше не Рождество, правда же? Рождество было вчера, Эмми. Ура! Рождество закончилось! Наконец-то закончилось! Эмми, смеясь, рассказала все, что произошло. Она поняла, что для празднования Рождества достаточно одного дня. Ночь накануне Рождества. Сочельник. Моя семья уже спит. Скоро должен прийти Санта-Клаус с подарками. Мой младший брат попросил у Санты медвежонка. А что попросил я? Это тайна. Брату, наверное, снится, как он танцует с леденцами. Мне надо ложиться спать, чтобы Санта смог прийти. Но я не могу заснуть. О, точно! Мама говорила, что если закрыть глаза и сосчитать овец, то точно уснешь. Раз, два, три... О, что за шум? Давай, Рудольф, садимся на эту крышу. Вау, я сплю? О боже, кажется, кто-то на крыше. О нет, я снова застрял. Кто здесь? Кто ты? Привет, малыш. Глаза сияют, как звезды. Как звезды. Розовые щеки. Хо-хо-хо. Белая, как снег, борода. Ага. И красный костюм. Санта. Тш-тш. Джимми, давай сохраним это в тайне. Санта кладет подарки в чулки. Его большой живот похож на баллон с водой. Это так смешно, что нельзя не расхохотаться. Хо-хо-хо! Это тебе! То, что ты хотел. Но открывай завтра утром. Мне еще нужно к другим ребятам. Ну, я пошел! Йо-хо! Санта полез обратно в дымоход. Кажется, ему очень тяжело. Хо-хо-хо! Нам пора! И сани Санты полетели вдаль! Вау! Пока, Санта! Хо-хо-хо! С Рождеством!
сапожник и эльфы. Давным-давно жили-были бедный сапожник и его жена. Сапожник был трудягой, но у него оставался лишь один кусочек кожи для работы. О, нет! Что же мне теперь делать? Старый я сапожник, но не из чего мне обувь шить. Я собираюсь завтра шить обувь, но мне нужно больше кожи. На следующее утро сапожник очень удивился. О, боже мой! Кто сшил эти милые туфельки? Вау, что за потрясающие туфли! Я не видела ничего подобного. Ей так понравились туфли, что она заплатила больше, чем обычно. На эти деньги сапожник смог купить кожу на две пары обуви. Теперь я смогу сшить больше туфель завтра. Дорогой, ты не мог бы подойти и посмотреть на это? Неожиданно на следующее утро он увидел две пары обуви на столе. О боже, кто-то снова приходил, чтобы сшить эту обувь. Утро за утром новая обувь появлялась на столе. Кожаная обувь новая, так блестит. Кожаная обувь снова на столе. Опс! Сапожник выручил много денег, продавая эту обувь. Кто в этом мире может шить столько обуви каждую ночь? А что, если этой ночью нам остаться здесь и посмотреть? Ночью сапожник и его жена спрятались за дверью и стали ждать. Тише! Помощники, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Обувь шьем иголкой с ниткой, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Обувь шьем мы все вместе, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Мы эльфы-помощники. Уже светает. Тогда быстрее, поторопимся. Оу, ничего себе! Эльфы сшили всю эту обувь для нас! Не за горами Рождество. Может, приготовим им подарки? Так сапожник и его жена сшили одежду и обувь для эльфов. Как только наступила полночь, эльфы вернулись. Эй, а что это на столе? Вау, взгляните на этот красивый плащик. Эти туфли точно по размеру. Эльфы пели и танцевали с рождественским задором. Сапожник и его жена с радостью наблюдали за веселящимися эльфами. Счастливое Рождество, это лучший день года. И станцуем, и повеселимся. Все споем на Рождество радостную песенку. Все станцуем на Рождество счастливого Рождества. В эту темную ночь горит яркая звезда. Сик-сак,
удары молний, звездочка дрожит. Кап-кап-кап, дождь идет, воды полно, ведерко, круглые снежинки, это елочка. Новый год! В эту темную ночь горит яркая звезда. Зигзаг, зигзаг, удары молний, звездочка дрожит. Кап-кап-кап, дождь идет, воды полно, ведерко, круглые снежинки, это елочка. Идет снег! С Новым годом! Мороженого шарик и еще один две шоколадные конфеты. Сливки взбитые добавим на мороженое и перевернем. Это Санта-Клаус. Треугольник мороженого шарик и еще один две шоколадные конфеты. Сливки взбитые добавим на мороженое. Подарок на Рождество. Приближалось Рождество. Делла искала особенный подарок своему мужу Джиму. Кажется, это идеально подойдет к часам Джима. У Джима были прелестные золотые часы. Однако ремешок на них был довольно старым. Который час? Делла сочувствовала Джиму, который стеснялся этого ремешка. С новым ремешком часы Джима будут отлично смотреться. Как жаль, что мне не хватит на него денег. И тут Делла увидела себя и свои красивые длинные волосы в окне. О, то, что нужно! О, вы уверены, что хотите продать эти прекрасные волосы? Вы не пожалеете? Я уверена. Вот это да! Настоящий шелк! Они восхитительные! Теперь у меня есть деньги купить Джиму подарок. Хотя Делле и было жалко ее длинных волос, ей не терпелось сделать Джиму подарок. Делла влюбится в это. Это прекрасно. Привет, Джим. О, заходи, Делла. Ты очень удивишься, когда увидишь, что я для тебя приготовила. Уверен, ты удивишься больше. Но, Делла, почему на твоей голове шарф? О, Делла, твои волосы. Я очень хотела подарить тебе это на Рождество. О, Делла, ты отрезала волосы, чтобы сделать мне подарок? О, Джим, тебе не нравятся мои короткие волосы? Нет, нет. Я люблю тебя и с длинными, и с короткими волосами, и всегда буду любить. Вот, открой, и поймешь, почему я немного оторопел.
Внутри коробки была чудесная заколка для волос. Делла всегда мечтала об этой заколке, но считала, что не может ее себе позволить. О, боже мой! Спасибо, Джим! Я обязательно отращу волосы! Ну, хорошо. Где же твои часы? Я хочу увидеть, как они смотрятся на этом ремешке. Джим? Твои часы? Знаешь, может, мы уберем наши подарки? Если честно, я продал часы, чтобы купить тебе заколку для волос. О, Джим, это совершенно особенное Рождество. Ты согласен? Любовь и забота, которыми Джим и Делла окружили друг друга, и сделали это Рождество по-настоящему особенным. Я люблю тебя, Делла! Я тоже люблю тебя, Джим. Лентой готово! Мило, мило, милые эльфы Санта-Клауса, сложим все подарки в санте, в сани мы. О-хо-хо! Пора дарить детям подарки! Мило, мило, милые эльфы Санта-Клауса, хи-хи-ха-ха-хо-хо-хо, дарим дети счастливы. Все вокруг, наслаждайтесь вечеринкой, вперед! Я Санта-музыкант, я к вам издалека, и я играю на барабанах, да, на барабанах. Бум-ди-бум-ди-бум-ди-бум, бум-ди-бум, бум-ди-бум, бум-ди-бум-ди-бум-ди-бум, бум-ди-бум-ди-бум. Я Санта-музыкант, я к вам издалека, и я играю на пианино, да, на пианино. Плим-плим-плим-плим-плим-плим-плим, плим-плим-плим, плим-плим-плим, плим-плим-плим-плим-плим-плим-плим, плим-плим-плим-плим-плим. Йоу, йоу, я Санта-музыкант, я к вам издалека читаю рэп. Вы знаете, о чем я? Бум, чики-чики-ча-ча-ча, бум, чики-чики-чо-ко-чо, бум, чики-чики-ча-ча-ча, чики-чики-чо-ко-чо. Мы Санта-музыканты, мы к вам издалека, и мы команда. Это Санта Бэ! Все вместе споем. На-на-на-на-на-на-на, на-на-на, на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на. Эй! Счастливых праздников! Санта-Клаус, я хочу, чтобы Рождество было каждый день. Пожалуйста, исполни мое желание. Все время Рождество, это здорово. Все время Рождество, это здорово. Подарки везде, вау! Сладости везде. Класс! Все время Рождество, это здорово. Ох, мне уже дурно. Достаточно, хватит. Все время Рождество, когда же конец? Все время Рождество, когда же конец? Подарки.
танцуй. Кручу, верчу, твистую. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. С новым твистогодом, елочка, гори. Все танцуем в ногу, поем на раз, два, три. Повторяй! Целый день поем мы громко и танцуем мы с пинг-понгом. Колокольчики, динь-динь-дон, почи-поли, почи-поли. Найди Пинг-понг на Ютубе!